Всем привет! В этом видео мы подробно разберем новый скандал. Да, деньги, где деньги? Так, что тут, Бурмалдуну, сколько еще нанесли мне этих денег? В этом видео мы да, подробно где, что? разберем. Ну, они спецом так сюда накинули именно его эту злую рожу. Новый скандал, связанный с Александром Зубаревым. Почему его хотят отменить и чуть ли не посадить в России? Что сорвало премьеру фильма с его участием? Причем здесь Украина? Давайте разбираться. Вчера по сети разлетелась новость о том, что Министерство культуры России не выдало прокатное удостоверение Очень хорошо, пошли в главной роли. Об этом сообщает ШОТ. Но дело, как оказалось, не в том... И вот этот с улыбочкой, этот стрёмненький чувачок, который мистер Радость и Счастье, кого там зовут? Лавандовый Раф. Какая чушь на самом деле. Любому из вас в чате дай до хрена денег и скажи, улыбайся, катайся там на своем шикарном Мерседесе, Бентли, улыбайся в камеру. Вы все, я думаю, захотите улыбаться. Этот тип молодец, что он заработал деньги. Я про вот это вот, сори, что я так с темы скачу. Вот помните вот эту всю фигню, который мужик, который ездит постоянно в своей тачке и говорит, улыбайтесь, сегодня прекрасный вечер, сегодня прекрасный день, сегодня солнышко. Позитив — это здорово. И он однозначно лучше, чем негатив, когда ты позитивно смотришь на вещи, да, стараешься не унывать и действовать. Но напускной позитив, когда ты как такой, да, мне все прикольненько, солнышко светится. Это просто дебилизм, как бы, и объективно. Вот эта тупая улыбка там на фоне, она стрёмно выглядит. Скандале, из-за которого Зубарева могут отменить в России. И о чем мы поговорим ниже чуть обстоятельнее. А в том, что, по словам ведомства, заявление от создателей картины не поступало, несмотря на ранее анонсированную премьеру в апреле. Как думали создатели картины, проект мог, да и до сих пор может, стать громким событием для поклонников интернет-культуры. Меньше чем за неделю... Каким громким событием? Этому фильму больше пиара бы Бэдкомедиан дал. Может, даже для них лучше, что он бы не вышел. Анонс фильма в социальных сетях набрал больше 4 миллионов просмотров. Как сообщили в пресс-службе, для достоверного перевоплощения в главного героя Зубарев в течение 4 месяцев брал занятия у кинокоуча, а также ежедневно посвящал от 3 до 5 часов сложному гриму. Вот это серьезно, вот это он напрягся. Ди Каприо был уволен просто из Голливуда в эту же секунду. Аркадия стал актерским дебютом для Зубарева. Была когда-то в детстве мечта, что папа поведет меня под венец. Теперь я уверена на 100%. Сюда, пес! Но теперь перспективы картины под угрозой. Дело в том, что аккурат перед появлением трейлера кинокартины в сети вспомнили старый отрывок со стрима Зубарева, где тот, обедая в Макдональдсе, заявил, что ест бургеры с российскими младенцами. Он сделал это заявление на украинском языке. С чем бургером? С российским. Тут я меню. Берешь меню. Ну, понятно, что он просто нес херню. Бывает, вот в том-то и дело, что чем больше стример несет всякой херни, тем больше потом его можно поймать за язык. В чем угодно. Просто учитывая в целом русско-украинский конфликт или Украина-русский, то да, за это можно как бы уцепиться. Хоть бы 100 раз ты не оправдывался, что ты это сказал в контексте высмеивания русской пропаганды, ты не нашел ничего лучше, кроме как спиздать эту чушь. Ну, серьезно. А они говорят, а пирожочек с... Вот он же сейчас думает, он же генерирует мысль. Его никто за язык не тянул, ну серьезно. Жочек. Помимо этого, активисты нашли и другой отрывок со стрима Зубарева в 22 или 23 году, когда он публично поддержал вооруженные силы Украины. Звучало это довольно категорично. Алиечка, привет тебе огромный. Батя, ми Збройних сил країни лучшие. Пусть у вас все получится, ребята. Тут какая ирония? Он имеет право болеть за родную страну, 100%. Это и хорошо. Он украинец, его волнуют успехи Украины. Но он всю свою популярность и все свои деньги сделал в России, на российских юзерах. Это очень как-то лицемерненько и двуяко смотрится. В этом весь нюанс. Вся вот эта вот движуха, Верка Сердючка вайп, это просто к слову. К Верке Сердючке нет вопросов. Я имею в виду, что шаблон такой вот, по такому же принципу. И в целом Россия всегда за такую херню опиздюет. Они смотрят и думают, чел, ты делаешь бабки в основном здесь, на вот этих рекламодателях местных и только на них. Изволь не вякать, пожалуйста. Именно вот такие обтекаемые темы, очень острые. Понятно, что находиться в стороне в таких темах очень трудно. Но заметьте, когда уже впоследствии, в будущем, он пересрал, потом он же говорил, я вообще все, в политику не лезу, все, вот вообще все. Потому что его волнует только одно, это деньги, естественно. Но за это сильно не нужно осуждать. Когда человека волнуют деньги, это лучше, чем если бы человека волновало просто пиво под подъездом. Да, здорово, молодец. Но в таком случае, если волнуют деньги, тогда не нужно категорично высказываться на одну или на другую тему. А то ты захотел и рыбку съесть, и ноги не замочить. Ну, технически не вышло, да, чувак. Потому что ты и так до хрена налутал. К примеру, также припомнили и его биографию. Вот, например, что пишет телеграм-канал Небожена. Цитата. «Известно, что Зубарев в 2008 году был судим за кражу, совершенную группой лиц. 19-летний Александр вместе со своим братом Игорем украл несколько туй. Зубарев, уроженец Донецка, в настоящее время проживает в Китае. По данным телеграм-канала ШОТ, в 2024 году блогер сыграл свадьбу в числе VIP-гостей, которые были рэпер Моргенштерн, считается в России иноагентом, и стример Хесус ВГН, считается в России иноагентом. Не, ну это херня. То, что он спер какое-то говно, вот по нему это видно, что на варе и шапка горит. Вы думаете, люди меняются хоть минимально? Людей меняют обстоятельства очень сильно, но глобально люди не меняются. Брат блогера, по некоторым сведениям, употреблял
вещества и умер на руках у Зубарева-младшего от передозировки. В 2014 году Зубарев поселился в Китае, где зарабатывал Это вообще к чему сейчас было сказано? Это личное, наверное. Это уже вас не должно касаться, скорее всего. Причем здесь это конкретно к этой теме. танцуя в ночных клубах. Алишер действительно был на свадьбе Зубарева. Тогда он появился на мероприятии в не самом лучшем состоянии из-за депрессии и зависимости от веществ. Достоверность остальных данных мы подтвердить или опровергнуть не можем. Алишер, хотят чуть-чуть тебя позовут. Секунд 30. Кто? Людишки в чате. Санин. Можем? Привет всем. Ты не в настроении, да? Ну так, Я понял. спасибо. Все. Как видите, на свадьбе Зубарева А что тут такого? Он нормально, вежливо сказал, чтобы он нахуй. было много знаменитостей. Алишер, Азиз Аминович, Плохой парень и Эвилон. Это показывает, насколько важны в медиаиндустрии связи. Да, его чисто бустили очень конкретно. Ну, это ж все украинские типы. Злой, Эвелон, это ж все Украина. Они, по сути, бустят своих. Насчет того, что его продвигают, в этом плане это даже хорошо. Вот с другой стороны, то есть вот смотрите, по факту ру-твичом рулят украинцы. Давайте называть вещи своими именами. Вся украинская тусовка вот этих накрутчиков, там самый главный босс Казика и всей хуй это Эвелон. Эвелон украинец, злой украинец. И они задают темп. Под ними вся эта тусовка, типа Stream Inside, вся эта движня, это все украинцы рулят. Увы. Ну и они полностью теснят всю движуху. На слей они напрямую влияют, если что. Бустера бустил Эвелон, если что. Помимо этого, Зубареву припомнили, что он рекламирует различные онлайн-казино. Это вообще полный крах. Его за это надо просто вышвырнуть из интернета и никогда с ним не взаимодействовать. А в прошлом году стал амбассадором одного из запрещенных в России букмекеров, имеющего обширные связи на Украине. Напомним, что это не первый раз, когда вокруг Зубарева разгорается скандал за рекламу казино. В 2024 году Мелстрой решил высказаться про Зубарева. Андрей прокомментировал выпуск шоу «Вопрос ребром» Басты, где гостем оказался известный стример. Там Баста и Зубарев обсуждали деньги, которые на своей деятельности зарабатывает Александр. И вот о какой сумме рассказал стример. Сколько ты зарабатываешь? Сколько я заработаю? Ну, типа, официальная зарплата в Китае балетмейстером 15 тысяч юаней. Ну и отмазка. Есть такие штуки, как рекламные баннеры, допустим, на Твиче, да, которые тоже платят. Ну, вот, размещение одного баннера, я буду откровенным, там, стоит около 10 тысяч долларов в месяц. Понял? То есть, если я вешаю 2 баннера, это 20 тысяч. И плюс есть телеграм-канал, понял, который тоже приносит, ну пусть даже рекламные... Не знаю, что там Баста сидит, кивает головой. Баста уже давным-давно долларовый миллионер, причем как лет 20 вообще, ему похуй. Баста зарабатывает намного больше Зубарева, даже сравнивать не нужно. Постов, ну, 5-6 в месяц. Каждый по 2000 долларов. Если прикинуть, что это около 30-ки, моя медийность приносит мне. Как Зубарев имеет в месяц только 30 тысяч долларов. И тут снова замешано казино. Так он не все 30, да, он назвал определенную часть, чтобы съехать с темы, да. Вот слова Андрея. Мне стало немного неприятно от того, что вроде бы человек довольно открытый перед аудиторией, или Зубарев, да? Он не открытый, он просто построился такой образ, ну ёпта. Прям честный, реально открытый, крутой мужик. Но он сидит там, допустим, с Бастой и говорит, что он зарабатывает 30 тысяч долларов в месяц. Это Зубарев? Зубарев, да. А я захожу к нему в азартную его телегу нашел, там где 1000 говна ему спамят. И он там вводит за стрим там, по 100 тысяч баксов. Но... Выводит с игры или как? Объясните мне, кто у нас тут лудоманы, мне объясните. Казик ему дает на счет бабки, ну кидает, чтобы он играл. И типа он выигрывает столько, да, или как? Что он выводит? Просто он может про***ть, если что. Это так, ситуативно на самом деле. Но у Баста он сидит и говорит, что... Ну, типа, ну, хороший месяц, 30 тысяч долларов, типа, я счастлив. Не, ну это он тут нагнал хуй, на самом деле, в плане, что он просто съехал с темы, он не сказал хороший месяц, он просто сказал. Ну, типа, думаю, а в чем проблема даже сказать, ну да, я зарабатываю с казино, да, это некрасиво, да, это пиздец, ну да, я там, ну так и есть, просто так и есть, и все. Поймите, есть несколько нюансов. Трой, скорее всего, имел в виду, что он сам сидит, играет на стриме, реально выигрывает и выводит бабки при всех. Но по факту, больше всего эти типы, Эвелон и все остальные, они зарабатывают с реферальной ссылки. Они на свою рефералку греют огромное количество своей аудитории. Один Виныч платит 50% с выигрыша. То есть человек проиграл 100 тысяч, тебе 50 сразу же пришло в течение суток. По факту это для вот этих казино с камеров, если ты минимально популярен и греешь свою аудиторию на казик, и они реально греются, ты начнешь неплохо зарабатывать довольно быстро и не придется даже работать в жизни, ну считай, никогда. Потому что я вам просто расскажу, без каких-то секретов, просто чтобы других людей не подставить. Когда я пару недель назад объявил о том, что я ищу нарезчика, ко мне пришли пара чуваков познакомиться, чтобы поработать нарезчиками. И вот некоторые из них, они нарезают контент для определенных более высокооплачиваемых стримеров, таких не шибко вообще популярных глобально. Там абсолютно как будто обезличенные типы сидят по КД и фильмы смотрят. У них онлайн местами меньше, чем мой. Но у них этот весь онлайн, он весь казинош, он весь заряжен на казик. То есть, условно, они их гонят на казик, играют, и он говорит, блин, у них бабла реально ебом. Ну, в плане того, что там он показывал просто фотки. Даже не в том, что там чувак как-то написал
поехал в Дубай, сфоткался в самолете. Такой один чел рассказывал, какую зарплату ему платит этот чувак. А я посмотрел чувака, у него там несколько тысяч подписчиков в Твиче. Он крутит где-то сотни-две, но реальных зрителей там плюс-минус как у меня. Но это лудо-зрители, чтобы вы понимали. Лудо-зритель это что такое? Даже если у тебя один человек пошел по твоей рефералке играть, но он лудоман, и он всрал за один вечер там 100 тысяч рублей, тебе с этого сразу 50 косарей пришло. Грубо говоря, ты буквально 10 лудоманов, стабильных лудоманов посадишь на свою лутку вот эту, на свою рефералку. Они тебя будут кормить несколько месяцев. А за это время ты еще таких найдешь. И так до усрачки, понимаете? Удобно тебе это или нет? Конечно, весь этот конфликт Зубарева и Мелстроя не появился на ровном месте. Дело в том, что у них был биф и раньше. За несколько месяцев до этого Мелстрой активно ворвался в информационное пространство. Все началось в том числе с того, что он закидывал огромные донаты стримерам, чтобы те брились на лысо. Одновременно с этим... Этому не надо бриться, он и так лысеет. Сори. Это дурацкая шутка, да, это смешно, типа. Ну, надо было наоборот, вот ему бы закинул, я не знаю эту историю, но если ему закинул Мелстрой, ему надо было отпи***ться. А у Зубарева, в принципе, с юмором все нормально. Зубареву надо было сказать: слышь, бро, нахуй мне твои деньги, я могу гипотетически прямо в прямом эфире, короче, скинуть, типа, волосню и так Появилось далее. множество мемов в ТикТоках, Рилсах и других вертикальных видео, где главным героем был Мелстрой. Потом было много... Кстати, вот он делал пересадку, но непонятно, она у него вообще есть или нет, потому что, знаешь, в чем дело относительно пересадки? Если ты очень давно лысый, там места для свободных луковиц, насколько я знаю, нету, чтобы вживить их туда. Когда ты лысеть недавно начал и въебать пересадку, это одно, но когда ты лысый уже 10 лет, там уже хуй ты что сделаешь. Я не разбираюсь в этом, но я об этом читал. Технически у Стэтхэма Джейсона, да, например, давно не растут уже волосы там на лбу. Он не сможет себе сделать густую шевелюру пи***ц уже, даже если захочет. Миллионный челлендж, а дальше вы сами прекрасно помните. Мелстроя обсуждали все. И в этот момент вышел подкаст Джарахова, как раз таки с Зубаревым, где они вдвоем осудили Мелстроя и его поведение. Согласился бы на совместный стрим с Мелстроем? Нет. Любые деньги? Нет. Ну, есть принципы. Да, я У продажный. него нет никаких принципов вообще, чувак. Хуй. Та еще продажная. Не-не-не. принципы. Нет никаких принципов, вообще не-не-не. Тут базар-вокзал, абсолютно уровень 0, все, точка. Так же, как и с этим моментом побриться. Нет. Дело чести просто. И уже после появления этого подкаста Мелстрой несколько раз в негативном формате реагировал на подобные высказывания. Например, вот так. Зачем Зубарев говорит про то, что я там, реально зло? Абсолютно какое-то зло. Когда он сам стримит катик, когда он сам колол... Вот оба это чисто теорема Эскобара. Они оба сейчас сидят, это вот шо то хуйня, шо это хуйня. Той, типа... Но он сам, типа, не идеальный чел. Он так же, как и я, на стримах действительно говорит правду и так далее. Но мое отличие от Зубарева в том, что я за бабки не опущусь. А он опустится. В общем дело. Когда нынешний скандал разгорелся до огромных масштабов, Зубарев молчать не стал. Он опубликовал видео, где рассказал, что никого не хотел обидеть или задеть, а свое высказывание про российских младенцев назвал юмором. Обещание Ну, это охуенная шутка, да. вестись на эти провокации и не ввязываться в эту номер 2. И опять придется, да, что-то говорить, потому как слишком глобально это приняло обороты. Итак, ребятки, все, кто был у истоков этого стрима еще до войны, около 4 лет назад или 3 лет назад, мы шутили на тему пропаганды. Это я уже видел еще в каком-то прошлом шорте, который мы обсуждали на днях. И я говорил там, что то, что он здесь налил, это вот просто вода. На тот момент он был менее богатый и менее успешный. И тогда он бросался этими словами. Теперь, когда, да, все зашло слишком далеко, он стал супер медийной фигурой, к нему стало дополнительное внимание, он теперь максимально хочет со всей этой темы съехать, потому что, ну и условно, основной рекламодатель у него Россия, и лутка, на которую он работает, тоже Россия. Основная целевая у него Россия, не Украина. Его смотрят больше всего из России, это однозначно. И, естественно, он боится потерять эту целевую, поэтому начинает съезжать с темы. Интересно, что расследователи деятельности Зубарева пошли дальше и решили найти информацию про продюсеров фильма «Скуф». Вот еще одна цитата из телеграм-канала Небожена. «Меня удивляет, что большие проблемы у Нурлана, а не у Зубарева. Много вопросов к продюсерам». Насчет Сабурова, это отдельная тема. Я, когда ради угара поднял в тредсах этот базар, просто спросил, причем мой этот пост залетел, порядка 100 тысяч собрал. Там народ пишет, что то, что он донил на ВСУ, это фейк. То есть это абсолютный фейк. Это просто абсолютный фейк и все. Я не знаю, это фейк или нет. Сори, я не вникал в эту хуйню. И пруфов никаких никто не покажет. Читала биографию одного из них. Гайк Асатрян окончил медицинский университет в Краснодаре и 10 лет отработал в поселке стоматологом. Учился неполный год на курсах в школе Арка при Вышке. В Москве познакомился с Ариком Андреасяном, показал ему пару своих задумок, тот поддержал и предложил написать сценарий для полнометражных фильмов. Фильм этот начали снимать летом прошлого года. Немного про сюжет. Главным героем картины является Аркадий. Именно его сыграл. А слева кто? Подождите, Кологривый, что ли, вот это? Это кто такой? Кологривый такой дрыщ, блядь. Бицуха больше. Кто это? Зубарев. Эталонный скуф, живущий в тени собственных разочарований. Он пьет пиво перед телевизором и проводит время за любимой игрой в танчики. Все меняется, когда он узнает, что его родная дочь, которую сыграла тиктокерша Валя Карнавал, не пригласила его на собственную свадьбу. Осознав, что это связано как с их сложными отношениями в прошлом, так и с его нынешним образом жизни, он решается на кардинальные перемены. Чтобы заслужить приглашение и лично повести дочь к алтарю, ему придется преобразиться не только внешне, но и внутренне. А на этом у нас все. Что вы думаете про новый скандал с Зубаревым? Пишите свое мнение в комментарии. Я думаю, чтобы он шел нахуй вместе со своими
фильмами и всей своей вот этой херней. Медийный флюгер, абсолютно беспринципный, беспонтовый чувак. Такой чел, по факту он просто обычный клоун, который сделал всю свою популярность на клоунаде. Клоун, он неплохой. Тики-токи у него были неплохие. Объективно. Он очень нравился людям вот на тот момент, когда он хайповал, будучи в Китае. Не нужно после этого было лезть там в политику или еще куда-то, особенно когда ты не разбираешься в ней и ты хочешь максимально лутать бабки.